Виборів в Європі та США, як змінюється риторика європейських партнерів та як позиція Трампа і європейських лідерів може вплинути на війну в Україні. Всі можливі сценарії обговоримо сьогодні з Романом Світаном, військовим експертом, льотчиком інструктором, полковником запасу української армії. Пане Романе, я вас вітаю. Бажаю всім здоров'я. Дякую, що ви приєдналися. Говоримо сьогодні про політику європейську і сполучених штатів і як це вплине на війну в Україні. Зокрема, сьогодні переобрали президентку Єврокомісії Урсулу фон дер Ляйн, і вона основним зі своїх завдань, все ж таки ставить на другий термін в якості очільниці. Це європейську безпеку, говорить про покращення кібербезпеки. Мігрантську політику, тобто запит на посилення безпеки в Європі, є. Вони бачать ці загрози з боку Росії. Чи можна сказати, що ЄС певним чином відмежовує нині свою безпеку і свою оборону від України? Як ви бачите? Последні вибори, лі, по крайній мере, на ті процеси, які йдуть в Європі, по перевиборам, виборам нових ліц, говорять о тому, що у нас збільшується поддержка. поддержка Украины, украинского общества, украинской армии, увеличивается понимание тех процессов, которые может привести разрастание агрессии российской, российской армии, Российской Федерации как таковой. И потому и Фондре Ляйен, и Мелани, и Рюте, те, те руководители, которые занимают все больше и больше посты в управлении европой как раз э, это те люди которые будут нам помогать Поэтому я думаю э, как, как раз для украины вот э, выбор этих людей на руководящие посты дает да, довольно таки хорошую перспективу положительную ну, и даст конечно положительную динамику э, нашей э, нашей победе по крайней мере э, исходя из тех цифр которые уже которыми уже можно оперировать тех цифр помощи которые могут может выделить и евросоюз І Європарламент, і звісно, натовські структури, і кожна страна, яка в впомощі, європейська страна, яка в помощі Україні. Іноземні видання в той же час от ми бачимо, що особливо останнім часом вони стають все більш гострішими у своїх висловлюваннях. Там політику заявило нещодавно, що НАТО живить Київ фальшивими обіцянками, тим самим загострюючи війну. Так само БІЛ нещодавно писало про те, що шоковані тим, що Шольц підписує спільне комуніке з НАТО, а Тауруси Україні так і не дає, і навіть не дає їх після замаху на директора концерну Рейнметал. Як ви розцінюєте ось таку риторику західної преси? Наскільки вона справедлива і до чого вона нині? Часть э, западной прессы, она же э, все-таки э, демократическая, а значит э, могут, может давать любые мнения, то есть на любую тематику. А значит есть механизм входа и вброса, допустим, тех же российских нарративов. Они успевают э, практически на каждое, в каждом издании, э, издании э, свои три копейки вставить. Поэтому надо понимать, что здесь может быть еще и российское ИПСО, не только в этом случае, в любом другом в том числе. Поэтому надо через сито пропускать сито понимание о том, что россияне тоже не дремлют, у них там ЦИПСО работает, Центр информационно-психологических спецопераций. И, естественно, выдают, выдают свои рекомендации, ну и действия в том числе. И иногда это все попадает в информационное поле. Вот мы, мы можем его, так сказать, смотреть и рассматривать с одной или с другой стороны. Ну а понимать, что это, это может быть влияние в том числе и оттуда. Опять же, ничего, допустим, катастрофического в таких публикациях абсолютно нет. То есть у нас есть свое видение развития ситуации, у нас есть своя задача. У нас это имеется в виду у народа Украины, у вооруженных сил Украины – у нас просто нет другого выхода, как уничтожить российскую армию на нашей территории. Нельзя ее здесь оставлять. А потому у нас только видение одно единственное – восстановление суверенитета, территориальной целостности. И, а уже механизмы этого восстановления в зависимости от возможностей, наших возможностей и наших партнеров. Если страны НАТО или страны, допустим, Европы смогут дать нам достаточное количество вооружений, чтобы мы быстро вопрос решили уничтожение российской армии, это будет быстро. Если они не смогут по разным причинам, растяжка будет по времени, то это будет просто затянуто на определенный срок. Иногда где-то до 10 лет, может быть, такие войны длятся, если они в первые полгода не заканчиваются, как конфликт, то уже в течение войн война останавливается за счет уничтожения одной из сторон или, по крайней мере, с уменьшением боевого потенциала через 8-10 лет. Так как за нами стоит Европа, то вряд ли у европейцев закончится экономическая военная мощь быстрее, чем у России. Потому есть прямая заинтересованность европейских, натовских структур, в быстром завершении этой, этой войны. Но пока вопрос стоит, скорее всего, в политическом тормозе, в основном со стороны Белого дома. Мы это видим, замечаем прекрасно, пока Байден будет у власти, пока это Байденовская, Бернская, Салливанская администрация будет принимать решения, это, эти все решения будут тормозить. А вот об этом, кстати, иногда и говорят уважаемые издания, говоря о том, что ну, НАТО в недостаточном количестве дает вооружение для того, чтобы и не планирует, для того, чтобы победа произошла очень, то есть быстро. Но ничто не вечно под, под луной, так сказать. И Байденовская администрация не вечно, я думаю, американский народ примет правильное решение на выборах. А может быть, Демократическая партия примет правильное решение и не даст возможности еще раз баллотироваться именно этой администрации. Заміняти його на более продвинутого і реально мислячого політика. Ми ще поговоримо про адміністрацію Байдена, про альтернативу цій адміністрації, і звісно, що які можуть бути варіанти, як це вплине на Україну на війну в Україні. Але ви сказали про 8-10 років. Зараз війна в Україні йде вже ем, 11 рік. Повномасштабна, відповідно третій рік. Тобто українцям як рахувати в цьому випадку, тому що на насправді те, що ви щойно сказали: ось ці прогнози, якщо він закінчується в перші півроку, то вона триває 10, мене особисто трішки збентежили. Ну, Это расчеты... Война ⁇ это математика, тут ничего не поделаешь. Математика ⁇ это формулы, арифметика даже. То есть формулы, по которым рассчитывается экономическая мощь государства, мощь военной, то есть военная мощь, возможность экономики поддерживать боевые действия, наступательные или оборонительные, в зависимости от самих действий и так далее и тому подобное. Мы воюем с 2014 -го года, но в 2014-2015 году Порошенко в свое время вместе с Меркель перевели в лайтовый режим для россиян эту войну. То есть дали возможность России накопить достаточное количество сил и средств, чтобы масштабно войну начать в 2022 году. То есть вот эти 8 лет с 2014 по 2022 россияне накапливали вооружение производили новые виды вооружений, в отличие от нас. Произвели их в достаточном количестве. Те же «Ониксы», те же «Кинжалы» — это мы увидели только после 2014 года. В больших количествах они как раз произвели. А вот вторжение, масштабное вторжение началось, то есть начало военных действий можно отчитывать с 2022 года. Вот оно, в принципе, должно было закончиться через полгода после начала. А на эти расчеты примерно такие были, россияне на них и рассчитывали. Они рассчитывали на то, что разобьют украинскую армию и украинское общество сдаст на милость победителя. Вот эти полгода, о которых я говорю. Ну, кто, три месяца, четыре, три, четыре месяца, туда, полгода, то есть примерно контекст цифры одинаковый не сложилось у россиян. То есть украинское общество подня, поднялось практически все на противодействие. Украинская армия восстановилась от удара. Украинская авиация была спасена, ушла на запасные аэродромы, поднялась, ПВО развернулась, наши партнеры подтянулись, и война перешла уже в другой режим, в режим ведения ее в течение до 10 лет. Потому вот где-то в районе 30-32 года война закончится поражением России. Причем по трем фронтам, это как минимум в военном отношении, это первый. Второе, это экономическое поражение. И третий, скорее всего, политическое, потому что Российская Федерация, она будет разрушена изнутри, не снаружи, не мы ее будем разрушать. Ее разрушат разрушит внутренние противоречия, те нарождающиеся силы, которые сейчас нарождаются, которые сейчас воюют, за свою независимость тех республик, из которых эти силы произрастают, причем на нашем поле боя в том числе. Но у них есть свои уже внутренние силы, которые внутри России будут дальше разрывать ее на национальные кластеры, то есть формируя эти республики, те, которые еще не сформированы, на которые потом Российская Федерация распадется. Но это путь еще займет около восьми лет то есть где-то к 30-32 году. Но ну, а исходя из определенных э, дат по времени выборов там, президента, допустим, э, того же российского, э, то есть вот э, если они были в 24-м, то следующие выборы где-то около 30-го года. К 30-му году э, Путину или там кто будет э, вместо него придется э, что-то новое придумывать. Один из вариантов, что придумать, это как раз участвовать в развале той же России, как это было в свое время при развале Советского Союза. То есть примерно такой же самый механизм по развалу, как после десятилетней войны с Афганом, с Афганистаном практически развалила эта война Советский Союз, уже экономически в том числе. А дальше та же самая картина будет и с Россией. Примерно десятилетняя война с Украиной масштабная развалит Российскую Федерацию, Российскую империю. Ми говоримо зараз тут про війну з Україною. Чи все ж таки е, будуть підключатися наші партнери? Якщо ми вже з вами тут говоримо про якісь прогнози, і е, у випадку, все ж таки, з Україною, на вашу думку, чи ви говорите, що у Європи є потенціал для цього? Тобто е, Україну Європа буде підтримувати стільки скільки потрібно на цьому шляху Варіанта Два Росіяни розраховують на заморозку бойових дій. При заморозке боевых действий они подтянут резервы, восстановят свою базу, произведут достаточное количество оружия и через несколько месяцев могут продолжить боевые действия в Украине, либо через несколько лет, но боевые действия будут продолжены уже по европейским государствам. В основном под удар попадут страны Балтии. То есть Эстония, Литва, Латвия. Для этого площадки сейчас готовятся двух округов, московского и ленинградского, именно под эту, под эту задачу. И у россиян такой план, то есть в Европе по-любому придется воевать. Либо сейчас на нашей территории, либо лет через 3-4 уже, может быть, 5 уже на своей территории, как минимум, в балтийских странах. То есть, что примет Европа, какой механизм, будет, наверное, все-таки от нас зависеть. Потому что нам надо чуть активнее привлекать европейские и военные структуры в том числе. Тем более мы видим в последнее время, есть заинтересованность в, этой, в этом привлечении. Тех же французов, я думаю, недалеко от них отошли и англичане, поляки, румыны, страны Балтии в том числе то есть Эстония, Литва, Латвия, они тоже в, в, могут участвовать непосредственно в боевых действиях. Плюс э, несколько стран э, Европы, которые могут выделить ограниченные контингенты для выполнения определенных боевых задач, может быть, на линии фронта, на обеспечение некоторых механизмов, той же, тех же авиационных, ракетных, э, по, по подготовке войск э, в или ремонта техники. Вот немцы уже у нас ремонтируют технику. Рейн Metal уже запустил ремонтные мастерские, ремонтные предприятия, которые вырастут в производственной мощности. То есть эти механизмы уже запущены. И я думаю, Европа подключится именно на нашей... Ну, это оптимальный вариант для Европы. Европа тоже считает и деньги, и свое участие в том числе. Для них оптимальный вариант как раз подключиться на этом этапе сейчас подключиться к ведению боевых действий, либо помощи, непосредственной помощи на нашей территории в ведении боевых действий уже нашими вооруженными силами. Давайте поговоримо про Сполучені Штати. Трамп може скасувати санкції проти Росії, частково або повністю. Про це він сказав напередодні в разі, якщо стане президентом Сполучених Штатів. Якщо раптом станеться те, чого так боїться Європа, Трамп президент скасовує американські санкції, допомогу для України. Наскільки сильна Європа, і ми самі або аби втримати цю війну і зрештою дійти до перемоги, ми з вами зачепили частково це питання, але зараз хочеться його більше розширити. От Європа без сполучених штатів, наскільки це реально, зокрема в рамках північно-атлантичного альянсу? те санкции, которые введены Белым домом Байденовским, они абсолютно никак не воздействуют на Россию. Наоборот, еще больше ее закалили, они нашли обходные маневры, то есть есть несколько механизмов прокладок, и они неплохо себя чувствуют, как рыба в воде сейчас в этих санкциях, тем более они прекрасно знают, когда и какие они будут введены. Они к ним готовятся, и после введения этих санкций для них они уже абсолютно никакого негативного Момента не представляют, кроме единственных санкций, от которых у них стынет кровь в жилах это санкции Малюка Буданова. А вот санкции Малюка Буданова абсолютно никак не зависят от хотелок Белого дома. Неважно, кто там сидит, Байден или придет Трамп, а именно они, эти санкции Малюка Буданова, непосредственно влияют на российскую военную экономику. Она у них сейчас практически военная, они сами об этом уже говорят, что перешли на военные рельсы, в отличие от нас, кстати. То есть, Россия на военных рельсах, вся, вся экономика России на военная, значит, уничтожение экономики это боевая задача, а это боевая задача, и в том числе для наших спецслужб, которые очень хорошо с ней справляются. Единственное, их надо масштабировать, расширять, расширять географию, расширять механизмы, номенклатуру применяемых, применяемых дальних средств поражения. Это приведет к более мощному эффекту, чем любые санкции, кроме одной. Единственная санкция, которая может быть введена на Россию, наложена на Россию, это если признать Россию спонсором терроризма, государственным спонсором терроризма, либо признать Российскую Федерацию организацией, террористической организацией вот тогда вторичные санкции на те страны, которые будут контактировать с террористической организацией Российской Федерации, это, конечно, эти санкции, они ударят и по России в том числе, и по тем странам, которые будут пытаться контактировать. Так вот, именно этого боится Трамп. И Трамп в том числе. Байден боится и ничего не делает, Трамп еще ничего не сделал, но уже боится. Почему? Потому что эти вторичные санкции по ним же ударят. Ударят по их фирмам, которые вложились в Россию, причем там сотни миллиардов долларов, ударят по их, по, их фондам инвестиционным, по тому же BlackRock, по тому же Vanguard, по 1-10 триллионов долларов, второй 8 триллионов долларов. Они, это инвестиционные фонды, которые также вложились в Россию, и такой удар для них будет ну, довольно-таки серьезным. Потому оптимальный вариант никак не реагировать ни на введение, ни на снятие этих санкций. Для нас это поскольку поступку. Нам главное, чтобы работали санкции Малюка Буданова и чтобы Европа понимала полезность своего участия. Ей надо это просто объяснять, показывать механизмы, показывать точки приложения силы. І, в принципі, з професіональним підходом і в дипломатії, воєнної дипломатії, в тому числі, ми з этой цею справиться зараз. Також ходять чутки про те, що у Сі Цзінпіна інсульт в Байдена підтверджений коронавірус. В разі, якщо е, і американський лідер, і китайський зараз е, е, власне зміняться на своїх постах, тобто, якщо буде, будуть нові очільники двох країн, на вашу думку, яким чином це може вплинути на глобальну зовнішньополітичну зовнішню політичну ситуацію, і як це вплине на війну в Україні? Ну да, это черный лебедь так называемый. То есть у кого-то ухо порвалось, у кого-то горло закашляло, у кого-то инсульт схватило. А в конце концов это может черный, черный лебедь привести к какому-нибудь лебединому озеру, которое начнет звучать, допустим, с одной или с другой стороны. Или хотелось бы, конечно, и с третьей, потому что там у Путина тоже не все так гладко, как кажется. То есть Лебединое озеро из Москвы, наверное, нам бы более всего было бы сейчас на восприятие положительное. Но посмотрим. То есть все-таки черный лебедь, никто закон черного лебедя не отменял. И потому, как минимум, тот же Байден, может быть, примет для себя решение не участвовать дальше в выборах. И, естественно, после коронавируса у него найдут довольно-таки серьезные осложнения врачи, которые не дадут ему возможность или посоветуют не участвовать. То есть вот такой выход из ситуации по Байдену может привести к положительной для нас динамике дальнейшей. Вопрос по Си Цзиньпиню. Ну, как минимум, после инсульта уже здоровье у него будет точно не то. Может быть, он посоветуется с Конфуцием, по крайней мере, по своим каналам. Это сарказм, конечно. И примет решение, что карма она ж такова, что те сотни тысяч убитых украинцев китайским оружием, в том числе, которое они поставляли и поставляют России, оно в конце концов может же по нему и ударить. А они знают, что это такое, что такое карма. Потому посмотримо з розвитком ситуації з Пекіна, Хотя туди теж може послідувати така музика «Лебединого озера, яка в принципі для нас може бути воспринята примерно так, як і з Москви. Ви говорите про те, що адміністрація Байдена не найкращий варіант для нас, якщо там Байден стане президентом на майбутніх виборах. Це те, що я почула. Трампа, наскільки я розумію, ви також не дуже підтримуєте. Кого ви бачите наступним президентом Сполучених Штатів, який би був поміжним для України в цій війні, який би допоміг дійсно закінчити цю війну, закінчити перемогою України ну, Оптимально це нікі хейлі но вже не сложилось, По крайней мере, сейчас, на даний момент, тому здесь вариантов очень много. Во-первых, по Байдену. Дело в том, что там до десятка в демократической партии, если демпартия примет правильное решение, то есть не допустит Байдена к выборам, механизмов может быть много, один из них я уже рассказал, лайтовый для Байдена и байденовской семьи механизм, это когда врачи найдут у него необратимые последствия после ковида, и тогда в, так сказать, уход от, из предвыборной гонки, выход из нее будет не таким болезненным для самоопределения, самосознания психики того же Байдена и его семьи. Но это один из механизмов. Оно в Демократической партии до десятка есть претендентов на этот пост, и в принципе, если они очень быстро отреагируют, то любой практически из них, главное, чтобы он не был участником или не был не имел контактов таких плотных с байденовской обамовской байденовской администрации это клинтоновская так сказать ветвь в демократической партии то есть любой не клинтонец не не обамовец не байденец нам нам это будет положительный момент Ну а по республиканской партии вот один белый лебедь вернее черный лебедь пролетел рядом с ухом у, у трампа Всякое может еще случиться, но э, исходя из э, ситуации, то даже если Трамп э, придет в власти и э, э, начнет рулить в Белом доме, ничего страшного для нас это точно не будет. Почему? Потому что Трампу придется э, все-таки поддерживать мнение американского народа, мнение американского Конгресса. Оно поддерживает, то есть оно поддерживает Украину в этом противостоянии, в этой войне против России. Никуда он не денется, как бы ему там сильно не хотелось, но он будет делать примерно то же самое, примерно то же самое, что и Байден. Сейчас, то есть то количество вооружений, которое шло из Америки, оно и дальше будет продолжать идти. Может быть даже те, то количество денег, которое нам выделяется, оно будет все, так сказать, не в качестве каких-то сопроводительных мер, а именно железом нам передаваться. Представьте, если бы нам 60 миллиардов, а не 15, передали железо. Это миллиард долларов, то есть железо на миллиард долларов в неделю мы бы получали. Да мы бы уже до Уральских гор дошли. А как раз это, эти деньги, если они будут направлены на производство железа, а республиканские партии в основном производители именно военной продукции поддерживают, потому он точно Трамп буде обращатися, верні, Трамп буде смотри на своїх избирателей или, по крайней мере, финансистов партійних. Я думаю, нічого страшного не буде із Трампом. Зараз ось Олаф Шольц заявляє про те, що Захід має укласти договір з Росією в перспективі щодо роззброєння. На вашу думку, за яких умов можливий ось такий сценарій є, і що означатиме роззброєння Росії? І чи це те про що ви говорили на початку нашої розмови? Що це орієнтовано 30-32 рік? можливо, можлива така історія. Ну, 30-32 это уже не с кем будет этот договор заключать. России не будет лет через 10. Ну, все объективные предпосылки вообще развития таких событий, посмотрите на Советский Союз. Один в один, они повторяют путь Советского Союза. Российская Федерация – это мини-Советский Союз, естественно, такой же самый путь. Им надо было завязаться, где-то ввязаться в десятилетнюю войну, вот они ее получили, как Советский Союз с Афганом. А эта война вытащит все силы из России, и в конце концов ее развалит. И естественно, не с кем будет этот и договор заключать. А то, что сейчас, допустим, Шольц пытается вбросить какой-то такой миролюбивый, я бы так сказал, такой штрих добавить раз, то есть отношений с Россией, потому что любые контакты это контакты, в конце концов, то это, скорее всего, пока еще под э, так, таким давлением байденовской администрации. Шольц на данный момент э, все-таки ориентируется на э, то, что делает или может сделать Байден в ближайшие несколько месяцев, то есть до, до того, пока они потеряют кресло. Вот после выборов, после того, как будет понятно, кто следующие четыре года будет управлять Белым домом, а, считайте, внешней политикой Америки, после этого все совсем все по-другому запоют. Это может быть тот же Трамп, это может быть кто угодно другой, но будет, будет настройка уже на новые позиции. Поэтому вот риторика Шольца пока на данный момент это риторика того же Байдена, но по-другому не бывает. То есть они все-таки немцы, они пока завязаны на демократию. Тобто, чи правильно я вас розумію про роззброєння Росії Шольц говорить на нинішньому етапі. Тобто, це говорить, це він має на увазі договір, який може укластися до виборів в Сполучених Штатах президентських виборів? Він говорить о те, що треба запустити ці ці механізми договору по розоруженню. Причому несколько договорів випали всі і американці випали, і. И... россияне выпали с нескольких договоров о том же ядерном контроле и так далее и тому подобное. Вот они пытаются сейчас это все перед выборами да, Байдена, это как раз одна из их риторик, то есть снять напряжение. Сначала делали все, чтобы его создать, а потом на снятие напряжения. А снятие напряжения это что? Это, это мирные договоры, это пул или там кейс мирных договоров, которые можно продать за какое-то количество процентов голосов американскому избирателю. Ну вот примерно так. Шольц, естественно, подыгрывает. Это вот на сейчас, это на несколько месяцев. А реальные договоры с Российской Федерацией, они просто никому не нужны. Ну ее не будет. Вот если бы было понимание каких-то договоров с Советским Союзом, кто при понимании, что он развалится, кто-то бы их планировал. Смысл какой? Если есть реальные предпосылки к тому, что этой страны уже не будет. Смысл с ней договариваться? Договариваться лучше уже с теми странами, на которые развалится Российская Федерация. Пане Романе, я вам дуже дякую за цей стрім за те натхнення, яке ви подарували нам ось цими своїми прогнозами: що Росія розвалиться і що дійсно не буде ось цієї країни агресорки, яка зараз просто веде таку настільки криваву війну в серці Європи. Дякую вам. Сподіваємося на це. Звісно, що сподіваємося, що це буде. Скоріше ніж ті терміни, які ми озвучили в цьому стрімі, але ну, зрештою, побачимо певні прогнози окреслили. Дякую вам, Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, був гостем цього стріму.